Всем привет на моем канале и подписчикам моим дорогим, и тем, кто забредет сюда случайно. С вами я, Катя, и сегодня я вам хотела немножечко рассказать о странной вещи для моего канала. Я не думала, что буду записывать это видео, однако я копалась у себя на... Я пришла домой сегодня поздно, уже в начале 11 вечера, и копалась у себя на канале, и нашла комментарий от пользователя Austria 4400, где она или он, Ольга Грубер из Австрии, да, просила меня рассказать о Киргизии. И я что-то так подумала, я вот обо всем рассказывала, а о своей родине-то я и не рассказывала. Начнем с самого начала. В общем, родилась я в Киргизии, я об этом уже говорила у себя на канале и не один раз. Я родилась в Бишкеке, это столица Кыргызстана. Киргизия и Кыргызстан — это одно и то же. В то время это была Киргизская ССР, и город, по-моему, назывался Фрунзе. Ну, Фрунзе — это второе название Бишкека. Я жила там до 4 лет. После того, как мне исполнилось 4 года, меня увезли на север, туда, к маме. Мама уехала чуть-чуть раньше меня. После этого, в принципе, в Бишкеке я бывала каждое лето на каникулах, потому что у меня там остались бабушки. Я больше общалась с родителями моей мамы. Они жили в Бишкеке, в частном секторе, возле стекольного завода и недалеко от Дордоя. Но немножечко... Вот Киргизию я больше помню по своим детским воспоминаниям и вот по таким каким-то совершенно детским ощущениям. Например, одно из самых ярких впечатлений у меня было, это, как вы, может быть, знаете, одна из достопримечательностей Кыргызстана — это озеро Иссык-Куль, как мы ездили на озеро, и мне всегда говорили, что мы будем кататься на верблюдах. Но верблюдов-то не было никогда, и поэтому меня катали на старом дряхлом ишаке. Ишак — это, ну, так его называют в Кыргызстане, в некоторых других среднеазиатских странах это ослик, по-моему, да? Ослик же на ишаке. Другое довольно сильное воспоминание, которое у меня было, это, как, возможно, вы догадываетесь или знаете, Бишкек и вообще Киргизия — это горная страна, находится в горной сети Тянь-Шань, и из-за этого там частенько случаются землетрясения. Землетрясения там бывают разные по баллам, разные по интенсивности, но я помню, мы жили на 9 этаже в доме, в такой хрущевке, наверное, в панельном доме, и первый знак того, что начиналось землетрясение, это когда бокалы в серванте, а у нас были, ну, как естественно, Советский Союз, все дела, нужна была стеночка какая-нибудь югославская, и в ней какой-нибудь хрусталь выставлен. И у нас была большая люстра с такими пузырьками стеклянными. Вот, и первым знаком землетрясения это было, когда эти бокальчики начинали петь, как это называлось. Они так тоненько, противненько стукались друг от друга, или люстра начинала качаться и тоже пела. Тогда мама меня брала в охапку, собирала быстро с собой все документы, и спускалась по лестнице на 1 этаж, потому что, естественно, во время землетрясения лифтом пользоваться нельзя. Но потом, в зависимости от того, насколько было сильное землетрясение, но, как правило, все обходилось без жертв. Мама могла уезжать после этого на работу, потому что она травматолог. Вот. После того, как мы спускались на улицу по лестнице, я помню, нужно было отойти от здания и отойти от всего, что может рухнуть. И вот стоишь ты сидишь у мамы на руках и смотришь, как провода, электропровода и кабели, которые натянуты между столбами, вот так вот качаются, качаются, качаются и проходят. В принципе, когда проходит первая волна землетрясения, небольшая по интенсивности или наоборот, никто домой еще не заходит, потому что все ждут, что сейчас будет следующая волна. И, в общем-то, все так остаются. Но потом, по мере того, как все успокаивается, устаканивается, все поднимаются назад в свои квартиры. Точно так же дело происходило и, в принципе, и в частном секторе. Помню, когда мы жили с бабушкой, я тоже смотрела, и вот я очень не люблю это, когда я вижу, когда от ветра провода шевелятся, потому что, ну, с детства всегда боялась землетрясений. Вот. Другое, что можно рассказать про Бишкек. Вообще Бишкек сам, как город,
Он очень интересный в том плане, что я, конечно, не была везде в Средней Азии, но мне кажется, другого такого не найти. Это такая очень интересная смесь вот именно среднеазиатского колорита с их меховыми шапками, с их специфическими чертами лица, люди, которые там находятся, которые там живут, ам, животные, очень большой частный сектор, когда ты идешь в принципе, по части города, а у тебя стоят многоэтажки, а рядом с ними стоят просто глиняные домики. И центр города, который вот на 100% Советский Союз. Такая очень монументальная, тяжелая такая архитектура. Не с колоннами, а, знаете, все такое вот прям квадратное, с большими площадями. Особенно вот в самом-самом центре города, возле филармонии, вот в той части. При этом на этих монументальных зданиях висят плакаты с национальными киргизскими орнаментами. Могу рассказать про отношения киргизов к русским и наоборот. Когда я там жила, когда туда приезжала, совершенно никаких проблем никогда между русскими и киргизами не было. Я вот, или, может быть, конечно, я их не видела, но те знакомые, те друзья, которые у нас были, они были одинаково и киргизы, и русские. И что киргизы прекрасно говорили на русском языке, что некоторые русские, в принципе, вполне сносно изъяснялись на киргизском. В школах тоже не было никаких проблем для детей, потому что моя сестра, она училась там несколько лет в киргизской школе, учила киргизский язык. Отношение было нормальное, никто на нее пальцем не показывал, ничего. Другое дело, что после того, как мы уехали, после того, как я перестала приезжать в Кыргызстан, я слышала много отзывов о том, что, к сожалению, отношение поменялось не в лучшую сторону к русским, но я про это говорить не буду, потому что сама лично не знаю. Традиционно в Кыргызстане довольно сложные отношения с Узбекистаном, с узбеками. И, в принципе, это было и отражено в тех погромах, можно сказать, практически военных действиях, в тюльпановых революциях, которые происходили несколько лет назад. Вот. Другое, что я помню хорошо о Бишкеке, это Бишкек — это город голубых елей. Их очень любят в Бишкеке и вот в окрестностях, и на Иссыкуле их очень любят. Они считаются там каким-то, ну, скажем так, престижным деревом, что ли, таким, знаете, как президентский автомобиль, вот голубые ели. И их очень любят высаживать. В Бишкеке очень красивые и очень интересные. Вот стоит, правда, сходить в ботанические сады. Туда меня водил папа. С мамой я там, по-моему, ни разу так и не была. В ботсад. Там и зверюшки всякие, и растения, и это вот прям мой родной колорит. И там действительно там совершенно такой особенный запах стоит. Вот знаете, запах, когда жарко, и трава высыхает на солнце. Вот не сено, а вот именно высохшая трава с каким-нибудь чертополохом. Вот так оно там все пахнет. И вообще этот запах у меня прочно ассоциируется с детством, с Бишкеком. А люблю ли я этот город? Да, я этот город безумно люблю. Я обязательно в него вернусь, даже несмотря на то, что сейчас у меня там остались только две семьи наших друзей, потому что остальные либо разъехались, либо как мои бабушка с дедушкой, они уже не с нами. Но в любом случае, Бишкек — это мой родной город. Я, как говорила моя мама, что твоя родина там, где роддом, в котором ты родилась. Ну, соответственно, мой роддом в Бишкеке. Я его очень люблю, и если вы будете когда-нибудь в Средней Азии, мне кажется, что стоит съездить в Бишкек и посмотреть этот город. Вот такие воспоминания у меня о Кыргызстане. Видео было сделано по запросу. Я надеюсь, было интересно. Всем пока-пока, всех целую.